вот сдохнуть. Надо мной человек напрямую издевается. Это вот эта тройка лошадей? Понимаешь, как вот изнутри издевается? Это вот ты не выберешь, или мать, или это. Вот Нет, почему я тебя выберу, но надо... Почему? Надо Почему, по-честному блядь? снять, Не если он тебя не по-честному. оскорблял. Почему, блядь? Нет, ты... Падла. Это не сын, а это урод. Ну, Достоинства Липецкий нету, стиляга, тварь поганая. Привет, людоненавистник. Вступай в наши отряды полевых абабков. Условия просты. Подпишись, нажми на колокольчик, поставь лайк, напиши комментарий. Поздравляю, друг. Ты абабок. Вот он, ну чё, давай его. Вот надо ножичком, да, срезать? Принцесса, тигриная принцесса. Тигр. А батончик, конечно, красивый. Я вообще сама его убирала. А заколочки, смотрите, какие красивые. Заколочки. Заколочки, заколочки. Такая бутылка, ребят, вот Кто такая будет бутылка. еще писать, мы Золотая. будем банить этих людей. Привет, и все передается через донаты. Так что до свидания. Бутылка настоящего шампанского вина. Всего десятка, вам модерка, 5 клипов. И респект и уважуха, ребята, за десяточку всего. Ла-ла-ла-ла. Очень красивый. И вообще я сама ничего. Посмотри, что-то у нас донаты не работают, что ли, вообще тишина. Я у Бога прошу добрых людей, а злых тоже люди прошу. Они завидуют и очерняют нас. Вот понимаете, не верьте этим людям. Поверьте, никому не верьте! Которые про нас пакости пишут. Вы просто хотите, если узнать правду, пишите мне. Я вам правду все откровенно. А так вот они пишут, вот знаете, я вот прослушала ихнее вранье. До того противно, вот знаете, вот если что я могу сказать, вот кто к нам гость, вот этот вот Руслан, единственный нормальный человек, который по-человечески к нам относится. А остальные, которые к нам приезжали, это все, Да. это вообще, знаете, у нас было много гостей, и знаете, вот они Ну сразу... всё. Нет, Да, просто ладно, я хочу нет. сказать, вот они своим поведением сразу показали, и я уже больше, второй раз мы уже не приглашаем. Вот, ну, кто, с какой стороны они себя показали. Одного раза хватило, чтобы посмотреть на человека. Да. Вот. Я уже разбираюсь в людях. Если Руслан уже у нас второй Да, раз Руслан приезжает, классный, да. он у нас Руслану второй раз респект. приезжает, мы очень И рады уважуха ему. Руслану, респект. Да. уважуха. А остальные, если хотите узнать мое мнение, пишите мне в ВК, я все выскажу. Да, А то, что вот это вот, как они, все это да. Но хейтеры врут. всё. Врут. Я сама слушала вот это вранье, вы Андрей, знаете, хочу с вообще. тобой Я не про Кузьму да, говорила, я про всех. Вот у нас Да, кто тройка, был? тройка. Может, салат, Хиркан, за твое он свое здоровье. показал, свою натуру. Все, Люда, все, Все не думают, что он рекламируй такой... хейтеров, Нет, все, он слышишь? все думают, Да, что он да. такой хороший. А на Да. самом деле, если Да, хотите да. узнать мое мнение, пишите в ВК, я все расскажу. Да, да. Также Всё. вот это, все, вот кто к нам Всё. приезжал. Да, Единственный Люда, человек, хейтеров не рекламируй. это Руслан. Всё. Больше про всех других я Да, Руслан, вообще да, могу хороший рассказать человек. в ВК. Всю правду. А то, что вот это на Да, нас ну все, клевещет, Люд, это Люд, вранье. все, давай это. Казалось бы, Приготовил рассказала. ваши хернюшки из пельменного теста, потом срал как из пулемета. Такой хуйни в жизни не ел у вас, наверное. Также вот почему вы постоянно срать Еще от бегаете. пельменного Не теста донать этим никто свиньям не это, Галису. да. Не пизди, в пельменном тесте ничего такого нету, чтобы мог срать, как из этого. Оно закрепляет наоборот, так что вот это все пиздеж и провокация. Да. Это пельмены, там ничего такого, мука и яйцо, соль, вот и все. Как может быть из этого теста, что ты это дристать можешь? Ни хрена, так что не ври, тебе любой врач скажет. Готовим салат вместе, ребят, вместе с вами. Маленькую я дырочку сделал. О, Стэнли Фишер Фишер. нам клипчик заказал. Спасибо, Стэнли. Стэнли, если никто... Красный салат у меня от такого кот умер. Он долго мучился, но потом его утопили как Пизди, Люба. такого еще нету, там все чистые ингредиенты, так что не надо. От этого, наоборот, твой кот бы растолстел бы. Да. Твой кот был на... Рвота для Гали. Рвота это корида. Галя кушает 8 ложек и благодарит Лолкет и говорит, какая я красавица и умница. Что-то
600-то много, за 600 рублей-то много. Ну, 2 ложки это 150. Ну, все, тогда надо ценник поднять, да? Сколько там, значит, за ложку тогда будет, да, 150? Да. Так, дайте покормить. Покормить? Люда, ты сегодня могильно-мертвецки прямо за сегодня, красивая, худей, хари жрать уже. Спасибо, Петя, спасибо. Я очень рада. Ну что, не получается у тебя нарезка, а я кушаю, спасибо. А я такая. Озорная. Нет, Гобс, ты идешь в хоу. Люда все котлеты жрет сама. А, и последняя, 5-я котлета, люди. Люди еще 4 котлеты Это получают. хотят, чтобы я в гроб сыграла. Петя, спасибо. Если я в гроб сыграю, я тебя за собой потащу. Спасибо большое. Так, ну Я что? тебя никогда не забуду. С Да. собой всегда возьму, обниму и положу к себе в гроб. Нам, чтобы сделали двойной гроб, пожалуйста. Чтобы это с музыкой нам, пожалуйста. Петя Арагон и я. Вы Товарищ, заметили, почему-то Андрей никто ничего не заказывает. Ни салат, ничего, а все мне, чтоб я растолстела и лопнула. Ишь. Спасибо за поддержку Украины. Победа будет за ней. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, да. ничего Мы у нас в политику тут не надо, не да, лезем, все, да, до да, свидания, что не до надо, свидания, в мусорку. Тут Да. нам не прокатит ничего, все. Не надо нас... Поджечь квартиру хорошо, достать квартиру далеко, хочу огонь, а я не дам ля-ля-ля-ля-ля и краткое. Иди в мусорку, там насрали говно, иди убирай, все, там, все, твое место на параше. Цап-цабе. Да, Андрей как-то... Люблю тебя, 2 ложечки коридочки с горкой для тебя меньше, чем 3. Да, ну давайте, вот у нас... Ну, то есть фильм один раз можно посмотреть. Вот смотри, Вот что один раз тройка белых лошадей пишет. Андрей, убирай модельку. к чёртовой Нет, матери. не надо убирать. Да, тройка, Я не с надо тобой. это Не такое надо. писать. Все, все, Слышишь? все, Нет. не надо, все. Или я Да, уйду всё. вообще совсем, если Да. ты его не уберешь из Так, модератора. Всё. тройка, не ссорься Он с уже Нулем, сколько всё. про меня уже Да. пакости пишет, Всё, надоело. Все, не... Я тебе сказала, или я, или Всё. это. Все, Ладно, я тебе... где это? Я не буду. Всё. Я или уйду, Ладно. и пусть вот остается, ты Ладно. остаешься с Ладно. этим модератором. Ладно. Сколько можно издеваться-то? Всё. Ну, Ладно, ладно, 1-2 раза, но он весь стрим начинает это. все, тихо. Ты думаешь, Ладно. он писал, что не будет ничего. Ну Так все, вот, ну ладно. надейся. Вот, все, сухарики. Держи, Люда. Надеешься от него. Сколько Это ложек, сколько там ложек-то тебе? Нисколько, блин, нисколько. Все. Ты никогда не Всё. за меня, Ладно, не за всё, мать, тихо. никогда. Люда, все, не ругайся. Нет, ты понимаешь, я мать. Ну это все, всё Люда, от все, мы этого-то- договорились, все, последний шанс, все. Так, сейчас я посчитаю, напишу, сколько ложек салата. Вот я вот хоть бы раз на стриме увидела, что ты за Ну меня все, защищаешь. Люда, давай Андрей, не дай ругаться, мне всё, слово да. сказать. Не, Я не на стриме, вне стрима, все, давай не будем. А на Мне не стриме надо ты мне ругаться. слово... Нет, не ругаться, все, не ругаться, не хочу ругаться, все. Я сказал, дадим еще шанс человеку, все. Если ты не защищаешь меня, Ну я всё, вообще молчать ладно. буду. Все, правильно про тебя, значит, Да. говорят. Я тоже буду соглашаться, значит, ты, если мать не защищает, всё, ну когда хватит. обсирает тут... Люда, не это- обижайся, он жизнью обижен. Нет, ну ты должен мать-то Ну всё, защищать. ну ладно, ну я тебя защищаю, все, хватит, ну дадим шанс еще человеку, все. Чтобы Да. мы в полный рост показали. Сын должен за мать защищаться. Мне весь стрим этот обсирал, Ну всё, тройка обсирал. Он хоть бы... Ну хоть всё, бы раз за Люда, меня ну заступился. Да это Ну все всё, ну замечают, хватит, все Ну замечают. хватит, ну все, ну прекрати уже одно и то же, ну хватит уже. Я говорю, вообще, какая Все, все-таки... тихо, давай, Люда, смени тему. Ну вот и рассказывай, если ты за меня, я за тебя защищаюсь, Ну всё, блядь, ладно, защищай. все. Ладно, А ты какой-то ладно, это где сволочь, ты, ну блин. все, где ты меня защищаешь, ты меня только полоскаешь, грязью обзываешь, хватит. Все видят, все Всё, видят, тихо. как ты это... Он Все, тебе- тихо, ну хватит. В начале стрима посмотри, как он начал, блядь, Всё. все на меня гнать. И ты хоть бы рот разинул, Всё, блядь, тихо. надеяться, блядь. Ну тихо. Все, хватит, не ругайся. Я согласна, тоже который Да, это... да, да. А ты- Хорошо. Только эти школьники вообще ничего не донатят, они только пишут. Вот ты его спроси, пусть он задонатит. Люда, да уходи, падаль денешь, я тебя некто тут не держит, выйди из квартиры.
Забыла тебе сказать. Иди, поцелуй папа кирпич. О, тройка, 4. Холодненькое шампанское только Андрею. Формат клипов обсудим в ЛС. Люда, а ты закрой рот и подумай, что ты сделала. Я тебя предупреждал, но ты не понимаешь. Так что сиди аптем. Ой, Андрей, хорошо, без нее хорошо. лучше. Ту-ту-ту, я тебя проклинаю. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, я на тебя установку сделаю, чтоб тебе было плохо, чтоб ты пропоносился. У нас только на понос Людмила, ваш делается сын уже установка, давно чтоб ты за хакеров пропоносился. делает контент вас. Сейчас вы будете говорить правду, а он вас щипает, гандон жирный. Никого я не собираюсь щипать, ничего. Все, у нас все хорошо. Да, но мы с тройкой договорились, что вместо... Тройка, а ты не против, если я хотя бы стакашек пива люди Мне налью? ничего не надо, мне ничего не надо. Я от этого гондона ничего не приму. Люд, ну стакашек, может, Ничего, тебе ни пива? капли не надо мне. За пивом, я за пивом побежал. Люда, ты пока прочитай анекдотик. Пока я за пивом Ты хожу. не заметил, что он настраивает против нас? Нет. Если хейтеры настраивают, ты понимаешь, я-то уже поняла, а ты, блин, жопу лижешь. Лежи дальше. Чё-то Людку как-то жаль, она не заслуживает такого отношения. Правильно, Настя Ким. Это тройка, это уже вообще обнаглел. Он уже ни в какие ворота. Это вообще. Он настраивает Тройка мать Е6, але против закрой сына. сын Это уже шлюхи, дураку Людмилу понятно. никто не смеет оскорблять. Габзавр жирный даун, подавись пивом и умри, дай Людмиле пожить спокойно. Спасибо большое, добро и позитив. Габзавр жирный даун, подавись пивом и умри, дай. Добро и позитив. Я очень рада, спасибо. Больше я за него заступаться не буду. Потому что вот видно, что вот все пишут, что вот он настраивает против Ират Радяшин, Ират. Да я Да, наоборот. Люда, алкоголь вреден. Да Все-таки мне человек насрать. в возрасте, о тебе забочусь. Ты сама говорила, как Ты тебе разве не плохо моя алкоголь при болезнях. зараза? Ты Люда, разве не моя ну зараза? видишь, Всё. тройка же не против, если я тебе налью Ты разве стакан не моя пива. зараза? Может, Мамина, помиритесь, папина, может, ни дашь брата, ему ни шанс? никого. Нет, я с таким говном больше не связываюсь. Так, ну Всё. вот, в общем, Для соску меня ты все умер. Всё. пиво Для меня принес. ты умер. Больше ты мне нет таких друзей. Я больше с тобой не разговариваю. Если ты Здравствуйте, прихвостня Людмила своего и Андрей. Всё, Скажите, ладно, пожалуйста, зло мне какое делай. животное Да точка. чё, Желаю ну вам не удачного, реагируй. а и чтобы Мы, все по-моему, с хейтеры тобой Да, друг друга мы договаривались. договаривались, что нам деньги нужны, донаты нужны. Мы с тобой договаривались. Людка, блядь, успокойся ты, сука, ебливая и старая, сиди смирно, тихо, успокойся, Спасибо, выдохни. спасибо. По себе людей не судят. Андрей, ты родную продашь за 4000. Нет. Тройка дряни хейтера, ты не банишь его только за Да. деньги, хотя он Чувак, я оскорбляет тебе твою. объясню, что Позор. этот Да, донат да, да, да. наш Иван, общий тройка, будет, и тройка, Люда Я тройка, тоже тройка, хочет согласна, с него я деньги. согласна. А Вот нам спасибо, нужны Дона. деньги, Вот. как бы... Истинные слова. Я с тобой согласна. Вот именно. Да, За да. 4000 он мать продаст. Нет, не Всё. продам. Продаст. Я тебя не продаю, Ты уже я продал. нам общее делаю Если благо, он чтобы ты заработал. хейтер. Какой он хейтер? Вы просто с ним поругались, вы с ним еще Сколько? Ты пару- смотри в начале стрима, сколько он меня оскорблял. Ты мимо пропускаешь, что вот он в самом Нет, начале нет, сидел, нет, ждал, что нет, когда всё, он тихо, тебе не задонатит. кричи, не кричи, ладно. Все, не Весь кричи, стрим он ладно. меня Ладно, не кричи, сейчас мы с тройкой лошадей, Люда созвонится и Не помирится. собирайся они это. Да, может сейчас в прямом эфире созвонимся? Не Позволь. хочу я с ним разговаривать. Или ты не замечал, глаза раскрыл в самом Да, начале. Трой Я с говорить, тобой вот. больше не разговариваю. Да. Тебе вот с тройкой и общайся. Ладно, Все, всё. насрать. Ты Всё, мне тихо, больше. тихо. Я Люда, тебе вот ничего. тебе тоже пиво Отвали, налили, отвали, всё. отвали, Ладно, не кричу, всё. все, давай не Больше ругаться. я тебе всё. ничего, Ладно, всё. не ругайся. Вот у тебя Всё, вот, ладно, за не 4000 ругайся, продал, ладно. блядь. Я тебе не продавал Продал, ничего. продал. Ты тоже эти деньги Да, получишь. пизди, блядь. Если я все расскажу, как ты честно Все, делаешь, ну блядь. все, Чтоб все люди тебе знали. сегодня отдельно 1000. Да, Все, да. задонатили Да, да. А Всё. как ты меня наебываешь? Все, я тебя не наебываю. Наебываешь. Нет, хватит, Сказать, ну что хватит, ли? Рассказать, хватит как ты рассказывать. меня наебываешь? Чего тебя не наебываю? Мгм. Хватит уже врать. Да, не надо. Маски. Надоело это все пиздешь. Значит, правда про тебя все писали. Ну Да, хватит всё уже со мной теперь ссориться, мама. Я не ссорюсь, Ну если всё. ты не замечаешь. Ну что ладно, вот давай так, если еще тебя будут оскорблять, то Ты все. вначале Если- сам все люди писали, что он действительно оскорблял, все унижал. А ты, ну и внимание, ждал, когда вот он тебе, правильно, за 4000 продал, Ну все, мать. хватит, ну не надо. Ты продал. Это 4000 и тебе тоже пойдут, Да мама. иди в жопу. Какого хрена? Люда, Они же наши дорогая, общие. Ты мягкий
Я тебе этого, Андрей, не прощу никогда. Вот, у тебя теперь есть вот этот все, вот и общайся, все. ВК. Шамиль, ты и не мы сначала тебе в пришла. ВК, Ты посмотри, как меня тройка оскорблял, блин. Все унижал, все к Андрею, все там, все вот это. И сейчас такой тю-тю-тю-тю-тю-тю, специально. И в том стриме он мне тоже унижал, блин. А Андрей за 4000 продался. Нет, не продался Да, за 4. да, не Люда, надо. вот ты потом Не в надо. повторе Да, посмотришь, да, не да. было там никаких тебе унижений. Он просто сказал, что тебе не идет твое платье, и все. Он так сказал, но он тебя не обзывал, не материл, ничего Про такого. еду он мне говорил, потом Что, еще он мне это... что он про еду сказал? Чё? Господи, так охота тебе. Ну хотя бы объясни. Чё? Ну в начале стрима ты Ну, посмотри, он все. Ладно, посмотрю. Почему Дружно, ты давайте. не Ну ладно, давай дадим тройке еще один шанс, последний. Давай, Всё. давай, давай, Если он давай, будет еще давай, с тобой давай, ругаться, давай, да, и в давай, перерыве всё. надо тройка Кто у нас стримит, созвониться, я не чтобы знаю, это тварь, блин, с тварь тройкой или помирились. я? Вот кто тебе Всё. дороже? Вот это Всё. я или Хватит, тварь это? Хватит, Ну, я мама, уже поняла. хватит. Давай не ссориться, не ругаться. А всё. что не ссориться? Ладно, Это все, действительно. ладно, все. Он не видит, когда мать унижает, он не видит. Где? Чё? А где? В каком месте? А ничего, я ничего не видел, где ничего? Все, Всё, Люда, блин. давай не будем ругаться. Больше всё. я защищать не буду, правильно про тебя Ну все, говорили. Люда, не ссоримся, все, не Ой, ругайся. Ну всё. Как он с девушкой общается, Пуся, блядь, аж тошнит, блядь. Габзавр, останови тройку, я понимаю, что он топ-донатер, но он банит и удаляет сообщения всех, кто считает его хейтером, которым он и является. Да Пусть Андрей не перестанет будет это делать, делать так всем что не чатом переживай, просто. он ему все позволяет. На Он ему всё 69 позволяет, так что тиару. это всё, это 100. бесполезно. Вот смотрю и сердце кровью обливается. Как так можно над родной мамой издеваться Да, за какие-то я вот гроши, с мамино тобой здоровье согласна, дороже? Есть действительно. над чем задуматься. Я согласна, он меня променяет за все, вот ты понимаешь, зато вот эта тройка для него важнее. Ну пусть он общается с этой тройкой, все, мне плевать, вот ты понимаешь, я вообще помолчу. Вот, он с матерью не считается, для него тройка, вот, пожалуйста, он врет, мы с ним 2 года общались, все врет, что он болеет, это вот, и люди такие ушами вешают, как он это вот, понимаете, как он врет, блин, это не сказать. Вы знаете, как Нет, сочинять, но придумывает? Мы же позвоним, и по голосу-то видно, Ой, если голос хриплый, Да, значит да, не он врет. пьяный напился, блядь, и начал... Мне горло... Вот, Да, притворялся. сейчас Вот, Люда, это тройка, когда ты уходила, плохое про тебя писал, и подъебывают вас всегда. Что на прошлых стримах, что на этом. Мне все, вот, товарищ, все. Только ты ничего не видишь. Сколько можно, вот он в начале стрима, он ничего все... там плохого про тебя никто не писал, не надо, Люда. Я был, я читал чат, не писали на тебя про тебя плохое. Тушки уже. Сука какая. Ну ладно, Люда. Вот сука. Ладно, потом повтор пересмотрим и посмотрим, что там кто писал. Я сама, если ты мне моим глазам не веришь, да, вот что я читала, что вот Ладно. этот тройка Пусть он это скриншоты тогда сделает и пришлет скриншот. с Да. Андреем меня унижал, блядь. Нет. Еще вот это говоришь, не видела ничего. Давайте про бананы песни споем, Люд, Иди давай. пой, Но блин. тут Иди, задонатили вот песню. тебе вот это тройка, вот Про иди банан. с ним, Ладно. блядь. Мразь поганая. Легко. Я не Вот. дам. Андрей, Люда мне враг, меня все поддерживает в чате. Но это Посмотрите, задонатить Люда никому любой не- может под ником. Вот ты все оправдываешь это, не надо, не надо. В чате-то про тебя ничего плохого не писали. Писал, в чате я читала, и тут вот тоже писал. Сколько вот подъебывал, это сколько, Андрей не видит, все его защищает. Вот понимаете, за свою родную мать Ну он все, не защищает. Люда, хватит, все, он... А чё хватит-то, блин? Ты продался, блядь, этому, блядь. Он тебе кто, блядь? Вот почему, блин? Он просто написал, что без тебя спокойно было интересно, я про фильмы рассказывал, это правда. Он просто написал, что ему нравятся больше фильмы, и все. Тебя он никак не оскорблял. Частушки. Все, Вот все. уже второй стакан. Ты мне не сын, все. Всё. Ты Ну, мне не хватит, сын, всё. Люда, Не хватит. хватит, все, не хватит. Вот, ты выбрал его, все, выбрал, вот и общайся с ним, все. Твоя дорога, все. Не только мне. Как ты меня Все. наебываешь? Ну все, Люда, Если- держи. Если бы вы знали, как он меня Слышь, наебывает никто тебя не деньгами, наебывает. да. Хватит, да. Я никому не могу Ну все, рассказать ну хватит, это. никто тебя не Да, наебывает. да, Ну, да. хватит уже врать. Да. Всё. Про Пошли, тебя же тоже врут. Песенка. Давай, начинаем. Растут бананы высоко,
Достать Банан, нелегко, хочу банан. А я не дам. Людмила, Люда, Людочка, мила твоя улыбка, легка твоя походка, характер ей подстать, желаю тебе удочку, чтоб золотую рыбку могла поймать. Плачьте, Людмила. Все хорошо. Андрей-то омерзителен. Ну что, какое предсказание? Вот я беру печеньку. Спасибо, Борис. Люд, дай я предсказание прочитаю. И предсказание такое. Боря ждет тебя веселые и хорошие... Веселье и хорошее настроение. То вы не развратники, потому что про вас ходит столько слухов, что вы ублажаете друг дружку. Мне это нисколько не задевает. Я знаю себя, и мне Это насрать. все вранье, ребята. Да. Херню эти хейтеры сочиняют все как говно. Лишь бы я сама себя знала, а мне насрать на эти слухи, на все это. Это все А что печеньку не? Полный рост надо показаться? Нет, ну мы зрителям Да обещали. мне насрать на тебя, что ты думаешь, что ты хочешь. Не насрать на тебя. Ты продался, блядь, все. Не хочу тебя. Не хочу тебя. Нет, Он я здесь- за тебя. Если он еще гадость на тебя напишет, Андрей, то ты мы не забаним. замечаешь, он все время издевается и пишет вот это вот. Все, я за тебя, все. Да Все, что ты пойдем. врешь-то, блин? Ладно, ну все. Ты не замечаешь, ты Ладно. как сквозь стенку. Хорошо. блин. Мне Всё. вот это не Ладно, надо. если он У нас еще- все время стримы без него Ладно. хорошо ламповые. Ладно, ты понимаешь, хорошо. как приходит, он Всё. начинает Ладно, издеваться. договорились, все. Да что договорились? Давай убирай! Что ты на матери? Хорошо, пошли. Что ты на матери Вставай, убирай? вставай. А Мы обещали 1000 лайков. При чем тут этот? Ты, блядь, убирай, у меня настроения Ладно, никакого нет, ладно. на стриме вести. Вставай. И этого идиота Всё, не будет, всё. и все нормально будет. Все, вставай. Ты не видишь, блин? Да. Вы все видели? Вот я просто как мать говорю, убери ты этого человека, он издевается надо мной. Андрей, нет, все, ты понимаешь, он не за мать. Вот вы все заметили, он никогда за мать не заступается. Ладно, Люда, Для него я деньги сказал, вообще если он не еще надо, тебя не оскорбит, надо. так я Он уже сейчас- сколько раз уже пишет, блядь, издевается, блядь. А ты ничего не видишь, блядь. покажи. Без него вот это нормально, блядь. Ладно. Убери Ну этого потерпи человека, и еще всё. немножко, потерпи. Ну А чуть-чуть. если я не могу? Давай, все, я ухожу, и вот оставайся стройкой, и все, я ухожу, вот, все, оставайся, и все. Не будет стрима, иди, вот, пусть он остается. Но я тебе этого никогда Да, не прощу. Люда, все будет хорошо. Давайте все успокоимся и в перерыве разберемся. Вот я Потому то же что самое мне все говорю. настроение испоганил. Это тройка, это тварь поганая, чтоб он, сука, кто меня обижает, тот обязательно это в ад попадет. Это вот клянусь. Вот он тут тебя подъебывает, что ты брокколи. Где на стримах, где парик был зеленый, он брокколи мне, блядь, все это присылал. Потому что я не могу высказать, как он меня обижает. И в ВК обижает, и тут на стриме, а вы его за него защищаетесь. Я в шоке, блядь. А чё эта тройка тебя обижает в ВК? Чё он тебе там написал такого плохого? Он всегда подъебывает. Зеленым париком он брокколи мне назвал, блядь. И вот эти смайлики, там и это. Все вот какие-то в каждом он все мне подъебывает. В начале стрима все, Андрей, это у тебя хороший, ты все, не привет, не Людмила, и вот начал все, вот с этого началось, все с самого начала. Вот Я и теперь нормально за Андрея не устройся, буду а то сил защищать. хватает Клянусь, только свои все, потлы я пидорские думала, он причесывать. нормальный, а он Смотреть действительно смешно, за мать. соси. Я вот в этом стриме я посмотрела, что он за мать не защищается. Ему какой-то сраный вот эта тройка, блин. Люда, тебе Которая от Леры всё. донат озвучить? Нет? Да, От Леры. Озвучить теперь донат? я поняла. От Всё. Леры донат озвучить? Ну, слышишь, я на твоей стороне, слышишь? Тебе... Люди, вы видели, что он на моей стороне, да? Я на твоей на стороне, моей все, стороне. хватит ругаться. Да. Все, ты только делаешь, что ругаешься, Я ругаешься. просто теперь не буду защищать. Оскорбляйте его, все. Я теперь тебе полслова не буду. Как ты? А то я все горой за Андрея. Да это все, это действительно ты дерьмо. В каком ты горой за меня? Ты меня грязью все время поливаешь, оскорбляешь. Все время меня материшь. И горой ты за меня.
Ладно, раз не горой, я не буду, все, даже это, все. Вон сколько про тебя и нарезок, и все. А я прям оправдываю тебя, а на самом деле ты говно, блин. Тему. Чёртовой матери, Все, давай, модельку. следующую. Снимай модельку. Сниму! Мы договорились, еще хоть гадость напишет, все, снимем. Все, давай, Люда, частушки. Вот мне самое интересное, какой хитрожопый. И даже Шамиль повелась на его вот это уловки. Понимаешь, какой он гад? Он сначала хороший, в доверии, вот ты понимаешь, как пишет, да? В доверии, вот понятно, я же не могу так красноречиво говорить. А он, блин, а что я такого сделал? И выкручивается. И вот так же вот это такая скотина. Вот даже его друг, вот это Армен, спасибо тебе, ты раскрыл глаза на этого тройку. Вот. И многие, мы из-за этого тройки не приходим в чат писать. Ты представляешь, какая сволочь? И Ну вот всё. видишь, повелась Шамиль, что ой, молодец там это. Видишь, всё, как он Люда, людей всё, обрабатывает? Ты сама сказала, давай пока забудем, все. Прочитай, мы Обидно. все твои... Да. Хейтер. Андрей, мы за Андрея, Влад, тебе, пожалуйста, с подачи тройки, только мы за Андрея. Поэтому ты мне, что-то мне это, гони этого к чертовой матери, Ладно, блядь. ну А все, не хейтер остались, твари. хватит. Пей свое пиво, Да, я поганое. пью. Как бы ты это, чтоб ты Ну хватит, в туалет сходил, Да, блядь. надо в туалет мне сходить, Тварь. правильно. Блядь, Ну, вот. сука, когда ты, блядь, право поносишься? Блядь, ненавижу. Сука. Гопс Параша, 100. Люба тебя весь прошлый стрим поносили. Говорили, что ты бросила мочалочки задних. Сама Когда слушай, тебе жопу пишет, прожужжала. Андрей, все мы за тебя, блядь, и прям такой счастливый, прям счастливый. Меня оскорбляет он. Никто тебя не оскорбляет. Я не вижу, Никто где там тебя что не надо, оскорбляет. Люда, не в надо. каком месте ни одного матерного слова на тебя не было сказано? Задонатьте мне на пиво. У меня в горле пересохло. Люда, давай Не я надо, тебе это, налью. блядь, чтоб я блядь, я не буду это от подонка этого не буду никогда. Это Налью. подонок, не надо мне от этого Он подонка. хочет с тобой помириться в знак примирения. Слушай, ты глухой или что? Я тебе сказала, не буду. Ладно, Это от этого подонка я не буду ничего принимать. ну ладно, ну пиво Мне он вкусное. все, он мне не друг больше, Пиво все. вкусное. Тройка, Что ты ему не белых сказал, что он лошадей. брокколи там, Гаси эти, когда Любку. зеленый парик Андрей. меняет? Что ты не это? Все по Присылал плану. эти. Пожалуйста, не плачьте, потому что вот я честно говорю, потому что я вижу, вот клянусь своей жизнью, чтоб мне вот сдохнуть, надо мной человек напрямую издевается. Я Это не вот знаю, эта тройка лошадей? я уже устала весь стрим говорить, человек издевается надо мной. Ну уйди ты, ради бога, не порть нам стрим. Нет, он издевается. К Андрею подлизывается. Андрей, что тебе еще заказать? Андрей, это пиво только тебе. Это ты. Так я это хочу всё. поделиться с тобой, Ты Люда. не слышишь меня, что я тебе говорю? Как он издевается, ты понимаешь? Это Андрей, это все, это Андрей, у тебя обзоры на фильмы хорошие. Вот ты понимаешь, что он... А что я тут такого написал? Я же ничего не оскорбляю. Ты понимаешь, как вот изнутри издевается? Это я обрисовываю. Люда плохо ест, тут у нее все. Я же забочусь об нее, как будто платьем. Вот как человек издевается. Это я вам обрисовываю, понимаете? Ты бы ушел нахуй, а? Вот я тебя чисто по-человечески прошу. Если у тебя есть совесть, иди нахуй, а, пожалуйста, а, с нашего стрима, а. Вот почему вот ты не выберешь, или мать, или это, вот почему? Нет, я ты тебя это? выберу, но надо Почему? по-честному блядь? снять, Не если он тебя не по-честному? оскорблял. Почему, блядь? Нет, если он будет оскорблять, тогда снимем. Он же тебя не оскорблял еще. Ну надо... Фу, падла. Это не сын, а это Ну урод. хватит, Люда, я тебя не оскорблял, ничего. Урод. Хватит, урод. ну не ругай. Действительно. Хватит, все. Ну ты что делаешь-то, Ну блядь? сейчас мы Вот поговорим. Если вы Зачем? с ним не помиритесь, Зачем? тогда Я снимем тебе с него сразу модерку. говорю, я не Согласен. Я Если не- вы не помиритесь, тогда снимем с него модерку. Всяко может и оскорблять меня брокколи, капустой, там все вот это, и все. Это ему, Все? он ничего не Люда, оскорбляет. все, поговорим. Тройка, ты модератор хуёвый, блядь. Тихо, Люда. Иди нахуй, блядь, пидор, блядь, горбатый. Иди нахуй, блядь. Андрей, он меня уже достал. Почему он Всё, всё тут пишет? всё, Это, да, я кого забанила, я и буду забанить. Тройка, вот Люда. Я тебе на коленки, что ли, встать? Сколько надо? Люди просто Тройка, тройку я забанить. долил пиво твое, вот долил пиво. Сколько Андрей, надо. забань его, блин. Люда, сейчас в перерыве разберемся. Второй стрим, он мне все нервы мотает. Господи, да сколько в ВК мотал, я его забанила, сейчас, блядь, не общайся. Сейчас стрим, блядь, начал. То он уходит, ой,
скучно, я спать ушел. Вот, в общем, Блядь. все. И хули ты, тройка, вот если наш стрим, уйди нахуй, я тебе по-человечески. Если ты человек, если у тебя мать, будь проклят ты, Всё, блядь. хватит, Будь хватит. проклят. Всё, Я не тебе надо, всё, по-человечески. никаких проклятий. Я тебе сказал, я на коленке встану, забань этого пидора, забань, Всё, пожалуйста, да, а. щас. Уйди, ты можешь по-человечески уйти. Вот ты понимаешь, он все шумиху поднимает, ты понимаешь, он все это. Почему вот нарезки, что, ну, все вот это, брокколи, с чего это все пошло-то, блядь, нарезки-то, блядь? Это хейтер, он в этих, сидит в хейтерских, блядь, все в курсе, блядь. Блядь, из свою шкуру трясется, блядь, это. Значит, оливочки, двум самым красивым мальчикам Юре, Мише. Вот, большой привет. И беседе общались на полянке. И сердечко. Оль, оливочки, мальчикам Юре, Мише, привет. В беседе общались на поляночке. Вот все, сердечко, все. Спасибо вам большое, ребята. Людка-ублюдка, сдохни нахуй. Ой, Бочка и Газ колокол. пишет. Ты Банит чё? всех мадиров. Какое я животное. Ну вытащи ему какой-то живот. Все, мы уже заканчиваем стрим. Сейчас на перерыв пойдем. Если вы не помиритесь, то я уберу с него модерку. Если помиритесь, может быть помиритесь. Еще шанс ему дашь. И смотри, пусть извинится, я извиняюсь, за что, блядь, пидор, блядь? Ты весь стрим наш испоганил, за что? Чтоб тебе было плохо, блин, я еще раз тебе говорю, как я тебя ненавижу, как я тебя ненавижу. Уйди с нашего, у тебя ничего, достоинства Липецкий нету, стиляга, тварь 100. поганая. Людка-ублюдка Он испортила нас весь все стрим. время это Сдохни. расстраивает. Андрей стрим, Да. без нее она достала всех. Да, иди, там насрали, пожалуйста, иди. Да, насрали, мы ждем. Вот. Я надеюсь, что вы найдете общий язык и помиритесь. Но если не помиритесь, то я буду вынужден с тебя снять модерку.